же что внедрение контрактной службы в армии с внушительными зарплатами оказалось пшиком потому что оставаться служить желающих немного. Воины из шестой волны мобилизации уже около двух месяцев назад должны были вернуться домой. Но, похоже, пока не подготовят замену, их никуда не отпустят. А это может растянуться еще на несколько месяцев. Почему не демобилизуют тех, кому пришло время вернуться на гражданку? И почему закончился поток желающих служить в армии? Об этом в нашем следующем сюжете. Александр – боец 72-й бригады. Он был одним из первых, кто пошел защищать Украину в 2014 году. Я, Якуенко Александр Александрович, боец 72-й бригады. В первой хвиле мобилизации был. На данный час демобилизованный. Он полгода воевал на Востоке, после чего был демобилизован. Но совсем недавно он был шокирован, когда, открыв почтовый ящик, нашел там новую повестку. Повестки. Говорят, что они без даты. Просто, мол, позвонят, придешь, да? да. А ты не запишем дату. Повестки приходят без даты и времени. Ему вручают повестку без даты. То есть мы тебе позвоним и скажем, Тот, хто Тозвонить, коли позвонить, як дзвонить. особі мають вручити повістку, і через 24 години після вручення повістки він має з'явитись до військової частини. Пока що Олександр, який вже воював, відправляється на 10 днів в тренувачний лагерь. Ми повинні були в понеділок виїжджати на широкий лан на заняття на 10 днів. На передовой при этом дембелем даже не пахнет. Один из военнослужащих обратился к журналистам секретных материалов. Мы мобилизованы в ряды ВСУ во время шестой волны мобилизации, которая началась 18 июня и закончилась 18 августа 2015 года. Уже многие переслужили по два месяца. На звонки и обращения Министерства обороны один ответ. Указ будет оглашен, когда подпишет президент, но никто толком не может объяснить о планах и сроках демобилизации шестой волны. Мы все прекрасно понимаем всю сложность ситуации в стране, но можно отнестись к людям по-человечески. Тем более, что в основном все мобилизованы это добровольцы, которые при желании могли в армию и не идти. Как это сделали много наших сограждан. Депутаты, мажоры, лодари. Заранее спасибо вам за любую помощь. Спочатку в Генштабі говорили, що шеста волна вернеться домой в августі, года. шістнадцятого року. август місяць, може бути сентябрь. Теперь уже сроки здвинулись на середину осені. Планується в поточному місяці подати відповідний проект нормативного акту на розгляд президента України щодо звільнення військовослужбовців шостої хвилі. Цей э, сплановано ці заходи провести протягом вересня. Причем основную часть военнослужбы вызвали в жовтне месяце по точную руке. Кроме этого, после подписания приказа о демобилизации военнослужащие обязаны отслужить еще около двух месяцев. Когда будет подписан указ, зависит от оперативности подготовки призывников седьмой волны, ну и от действий оккупационных войск. Это будет залежати виключно от військово военно-политической обстановки на сходе нашей страны. Оказывается, практически у всех волн мобилизации были серьезные задержки с демобилизацией. Причины отказа в демобилизации могли быть крайне абсурдными. У нас пацаны не отпускали даже из-за того, что чашка ложка не сдата была. Бойцы отказывались платить за то, чего не теряли. Или за то, что купили сами, хотя должно было государство. Те, что должна тебе была бригада выдать, uh -huh. ну, этого никто не выдавал. Одно, что держава дала, это автомат и патрон. Все. По словам самих военнослужащих, все это делается для того, чтобы подольше поддержать бойцов в зоне АТО. Во время первых волн, по рассказам бойцов, мечтающих о дембеле пугали даже тюрьмой. Нас обо тюрьмой пугали. Ну, в основном тюрьмой пугали. Не менее остро стоит вопрос с контрактниками. Это моя работа. Несмотря на высокие зарплаты, желающих мало. Кроме того, многие из тех, кто все-таки согласился служить, продлевать контракты не настроены. Я знаю багато контрактників, хочуть звільнитися з служби, оскільки вони хочуть бути впевнені в тому, що в своїх правах, от саме трудових правах, на даний момент ці права порушуються. Некоторі підписали контракт з поміткою до кінця особового періоду, тобто на неограничений срок. У нас в законі є норма, яка продовжує контракт. На невизначений термін. Тобто до кінця особливого періоду або до указу про демобілізацію саме контрактників. Вінштабі утверждають, що сетують сітують напрасно, ведь вони знали, на що йдуть. Коли було введено це поняття, контракт до закінчення особливого періоду у 2014 році. Ці військовослужбовці свідомо його підписували. Казалось би, служба по контракту подрозуміють під собою налічє вибора. не в нашому випадку. зараз в Верховній Раді є законопроект, який вирегульовує регу це питання, і який би дав можливість е, вибору е, контрактникам, що їм далі робити, продовжувати службу чи е, е, йти в цивільне життя. Количество контрактников, по официальной информации, на сегодня составляет более 105 тысяч. Но этого мало. В Генштабе утверждают, что основная проблема демобилизации в том, что воюющих неким заменить. То количество военнослужащих по контракту, которые отбирают военкоматы всех уровней всей Украины, на сегодняшний момент недостаточно для того, чтобы заменить то количество, которое будет демобилизовано. Александр был добровольцем и говорит, что воевать за Родину не отказывается. Но в этот раз мобилизацию проигнорируют из принципа. А воевать пойдет лишь в случае, если объявят военное положение. На данный час никто даже не хочет идти никуда.